я ездил проведовать бабульку свою, и 84 года, это человек, благодаря ну, ее молитвам, я, я так верю, знаю, что ну, я здесь сейчас. Он не только меня в тот момент, там, 17 лет назад помиловал и вытащил из рабства, в котором я был так же, как и, и Женя, но и до сегодня хранит. Я знаю, что это человек, чьи коленки, они в мозолях. И я так приехал, и 84 года, большая крепость. Я там всегда раньше, когда приезжал, у нее всегда на столе Библия открыта была. Такая затертая уже такая, там вот эта, там вся там каноническая, не каноническая, все там полностью, она... Ну, говорит, если ты это, не канонические книги не прочитаешь, я с тобой разговаривать не буду. Ну, и вот как бы я приезжаю, смотрю, закрыто. Ну, лежит на столе. Я так смутился давай с ней разговаривать. Она уже даже в очках плохо видит, не может. Я вспоминаю, у меня в машине, о, Коля Захаров мне дал это, аудио Библия, там с кучей проповедей, там со всего остального. Я в машину бегу, приношу и включаю, как маленький ребенок. Представляете, у человека, ну, настолько она ценит слово, а у нее глаза, аж, знаешь, вот как бы, она Еван, и на украинском языке, Евангелие от Матфея. І вона Чікс там. Ну, і я там с ней там щось говорю, вона все показала, бо там кнопки треба якісь нажимати. Показав, вдруг що говорю, позовеш там, ну помогуть родичі. Ну там, то есть, ну, і типа, ну і все. І От вона мені там говорить, ну може вже там, і не побачимося. Ти можеш вислухати мене? Я говорю, так, ну, да, чого ж не можу. І, знаєте, вона таку фразу мені сказала. Говорить, Вадик, старайся вгодить Богу. Я бата, я это знаю. Я как бы, ну, пастор церкви на секундочку, как бы ну, об этом учу. Она, Нет, ты не понял. Старайся входить Богу. И я там все помолились, там как бы поехали домой. Я себе думаю, ну, ведь просто так же слово, ну, такое оно ж. Ну, оно ж не звучит. Ну, вот не звучит и все. Слово вышло. И я же знаю, что дальше будет. Эти алгоритмы все известны, формулы, все, все дальше. Нож, же оно, ж, оно ж попало. Я же его, я начал над ним думать, я понимаю, что оно попало. Все. И я вот как-то там, ну, в размышлениях таких определенных, такое место притчи, 24 глава, 33-34 стих. Написано, немного поспишь, немного подремлешь, немного сложа руки, полежишь. Я один такой или тут есть еще тоже что немного, знаешь, вот еще пять минут, вот еще чуть-чуть, вот еще чуть, -чуть. вот чуть-чуть, вот немного, вот немного, и ты включаешься, потому что все проспал, все, что там только возможно было, только ты повелся на это немного, все. И дальше, смотрите, и придет как прохожий бедность своя и как нужда человек вооруженный. И у меня такой был период не так давно. Полежал, поспал, подремал, я о духовном составляющем говорю. И там, там обстоятельства, мне посылку там выслали, ну на господарство там типа корма там выслали, и типа там курьер должен был доставить ее, доставить должен был посылку, и ну не приехал. А в уведомлении там уже написано, что я ее даже прям получил, чуть ли не расписался. А уже 9 часов вечера, дозвониться до новую почты, уже ж все не дозвонишься. Что вы думаете, что я первое сделал, когда было 8 утра? Звоню на новую почту, давай с ней там как бы, ну... Жена уже сбоку говорит, остановись, кто ты? Ну, кто ты, человек? Ну, типа, останавливайся, всерьез. Ты сейчас общаешься с человеком, она просто там на этом, скажи. Это же даже не тот курьер, который должен был тебе ее привезти. Я к чему говорю? Немного поспишь, немного подремлешь. И вот состояние этой дремоты и сон, ну, сонливости определенной, оно ж погружает в определенное состояние. Тогда, когда ты такой, какой ты есть, тогда ты такой, какой, ну, твой избыток внутри, когда ты такой, когда, ну, вот ты, ты настоящий, ты вот, ну, такой, вот ты без Божьей благодати, вот ты вот такой, и я. Еще там одна ситуация тоже. Смотрю мои реакции на, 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 на вещи, которые можно ж просто там задал вопрос, получил ответ. Когда привезете? Сейчас, ну хорошо привозите. Так это еще в воскресенье утром в церковь из <laughs> служение там проводить, еще что-то. И знаете, я так себе, так задал себе вопрос, подумал, послушай, у всего абсолютно у всего есть последствия есть последствия. Ну, когда ты сеешь в дух, есть последствия. Ты пожинаешь от духа. Когда ты сеешь в плоть, есть последствия. Ты пожинаешь от плоти. Только пожинаешь тление. Тление это когда ты не вот сразу сгорел. Вот так шух и сгорел, все, типа, не, на утро не осталось. Не, нет, линия это когда ты так постепенно, постепенно тухнешь. Постепенно, постепенно ты приходишь в такое состояние, в котором, как бы, ну, ты понимаешь, что происходит. И чем дольше ты в этом состоянии находишься, тем сложнее с этого состояния выбираться. Но, знаете, благословен Господь. Реально, благословен Господь, ты включаешь онлайн, ты смотришь служение, ты включаешь школу, слушаешь школу, ты, ты понимаешь, что, послушай, вот это то, чего тебе не хватает вот это то, что должно тобою обладать, это то, что должно тебя напитывать, и это то, что обязательно тебя сформирует. В этом один из дней молитва прошла онлайн. Я там что-то делаю, порос, и включил там проповедь одного там проповедника, он говорит, я общался с таким с пожилым уже таким старцем в Господе, служителем, и он говорит, я, вот у меня в начале моего уверования было такое место любимое, все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Вот все могу, знаешь, такой вот парень, все могу. Говорит, когда я прожил жизнь, у меня другое стало место. Говорит, забывая заднее, простираюсь вперед. Представьте, насколько разные вообще, ну, как бы места. Все могу, и забывая заднее, простираюсь вперед. Я говорю, Господи, спасибо Тебе, что Ты даешь способность в Твоей крови, в Твоей жертве забросить за хребет и идти дальше. На одной школе услышал для себя, знаешь, вот иногда слушаешь, слушаешь, и вот что-то как бы щелк там врезалось тебе, и ты начинаешь как бы об этом думать. И история о самарянке написано с 10 стиха, Иисус сказал ей в ответ, если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе? обращение, она там пришла как бы воды набрать, там что-то как бы это, и там столкнулась ну, с Иисусом с определенными обстоятельствами, какими-то трудностями, еще какими-то... Вот, вот если бы ты знала, я себе задаю вопрос и прошу, чтобы ты себе его задал, и по ту сторону экрана, и здесь в зале, ты, ну вот, когда в, ну вот, в обстоятельствах каких-то, особо если они критические, особо если они вот такие какие-то, знаешь, вот как бы я, ну, э, ну, бабульку вспомнил, которая мне в простоте так, знаешь, ну, любя сказала, жену, которая говорит, послушай, успокойся, ты что ты делаешь? Вот если бы ты знала, вот если бы мы знали, кто говорит с тобой, если бы ты знала, дар Божий, если бы ты знал, дар Божий, представьте, насколько ценно знать знать дар божий и кто говорит с тобой послушай это ну вообще-то восхитительно когда ты понимаешь что, что происходит когда ты понимаешь что ты попал в тот диалог в котором ты должен быть когда ты понимаешь что ты попал в определенные процессы там же дальше ну у них завязался разговор послушай ты ну, у тебя и почерпнуть не чем не. Что ты там не рассказываешь? О чем ты? Ну, кол колодец глубокий, а почерпнуть тебе нечем. Ты еще больше там, ну, отца нашего, который дал нам этот колодец. И завязался уже определенный диалог. Вот она, знаешь, вот как-то так, ну, как-то, ну, так порой вот это слово, которое мы слышим, оно нас так, знаешь, ну, в какие-то такие как ребусом каким-то, знаешь, определенным, ну, там. А знаешь, а понимаешь вообще, что сейчас происходит? Ты проходишь какие-то вещи, ты проходишь какие-то ситуации, там обстоятельства, ну какие-то там реакции на какие-то вещи. Ты понимаешь, что сейчас происходит или нет? Ты понимаешь, что в этот момент ну, на твою реакцию, на твой поступок, на, на, на твое сердце и состояние твоего сердца смотрит сам Бог. Ну и люди могут там не заметить, не увидеть, но Бог ведь знает. Бог ведь знает. И я, знаешь, и там говорит, если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама попросила бы у него, и он дал тебе воду живую. Знаешь, я так э, услышав на школе это слово, там как-то, ну там вот, знаешь, уже дальше, я, я серьезно говорю, я уже даже не слышал и школу. Ну, серьезно, вот так как выключила, знаешь, ты себе пошел в своих каких-то размышлениях, надо было, слава Богу, там на паузу можно поставить, потом досмотреть. Но, но суть, ты уже в каких-то определенных процессах, и я понимаю, что вот из-за того, что немного поспишь, немного полежишь, немного сложа руки, подремлешь, ну, я потерял способность первое, знать дар Божий, а второе, ну, понимать, кто со мной говорит. И тогда уже амбиции, эмоции, какие-то обиды, какие-то ну, уже говорят другие вещи, уже говорят ну другие, и другое абсолютно, потому что Христос он показывает на определенный недостаток и показывает, как из него выбраться. Но э, все остальное показывают на э, ну, глубину ямы, в которую ты попал, и и броня сверху, с которой ты не можешь как бы выпрыгнуть. Но слава Богу за дар Божий. Слышишь, за дар Божий. Я не знаю. Я когда э, вспомнил вот в этой всей вот в этих всех обстоятельствах и так э, переживаниях, тут звонит мама, звонит мама, говорит, что ты бабушке подарил? Я думаю, ну что там подарил? Там Библию просто аудио. Подарил. Обычные вещи там, знаешь, там сказал, она говорит, это послушай, это как будто ну вот заново вообще. Я себе так думал, представь, человек жизнь прожил и знает цену слову у меня еще как бы все впереди. Еще начитаюсь, наслушаюсь, там, что еще там, ну, еще что-то сделаю. Это знаешь, что это такой обман? Конкретный обман. А она понимает, у нее, представь, из-за зрения она не может уже слышать, а возможно, ну, видеть, вернее, а возможности там нету. И вот, ну, помните, в пс псалмах, -пс если говорит, радию я, я котримов с добычу велику. Представьте, вот, ну, если у меня вот радость, вот радость про, про слово, ну вот стобыч, добыча, знаешь, поймал, все сюда, скрутил ее, тащу уже эту добычу, знаешь, не отпущу, никогда и ни при каких обстоятельствах. Ну, я не знаю, может, я один такой, может, есть еще здесь люди. Ну, уходит вот это, знаешь, подремал, поспал, сложа руки, посидел. И потом, говорит, нужда твоя, говорит, пришла как человек вооруженный. Вы знаете, что против тебя вооруженный человек, он же не приходит сказать, добрый день, как у тебя дела, что там, ну что ты, как, ну чем тебе помочь, еще что-то. Не, не, он приходит конкретно кокнуть, замочить. Все, у него другой цели нету. Враг пришел для того, чтобы украсть, убить и погубить. Бог говорит, я пришел, Слышишь, он говорит: Я пришел. Я тебе именем Господним говорю: Я пришел для того, чтобы имели жизнь и жизнь с избытком. И вот я, знаешь, как по-новому посмотрел: Этот избыток это ценность слова. Вот реально ценность слова. Давид мой говорит, откровения твои я слагал, я их хранил, я их берег, я так, я так их ценил, я так с ними, послушай, я не знаю, как кто, есть у тебя способ, ну, возможность там, ну, пребывать на школе, слушать школу или нету, если нету, задайся целью, чтобы была. Я реально просто включаешь, начинаешь слушать размышления братьев, сестер. Это просто, это как, знаешь, ну ты понимал там что-то по-своему. И, ну, не говорит никто, чтобы, ну, неправильно, правильно. Когда ты это смотришь под призмой, ну, ели хлеб и насытились. Знаешь, вот когда он преломил этот хлеб, когда этот хлеб послан, знаешь, вот конкретно к телу, ну, в нужное время, в нужных обстоятельствах, в нужной эпохе, в нужные, ну, какие-то переживания. Послушай, это настолько ценно. Аж завидуешь иногда. Ну, всерьез, аж завидуешь иногда, что далеко. Но, смотрите, к чему я. Если бы ты знала дар Божий, и кто говорит к тебе. Братья и сестры, как сильно нужно бодрствовать, чтобы не забыть об этом даре и не потерять вот эту способность понимать, кто с тобой говорит. В обстоятельствах, в трудностях, в тихом веянии ветра или в шторме, или в грозе. Но когда говорит Бог, ты же ты ж знаешь, что это Бог. И все знаешь, я вместе с тобою хочу молиться. Молиться, знаешь что, и ну, не, не просить чего-то, не это, а просто благодарить Бога за дар Божий. За то, что, послушай, Он сошел с небес. Слышишь, сошел с небес для того, чтобы тебе и мне дать возможность познакомиться с Иисусом по-настоящему пережить его по-настоящему послушай подремешь немного поспишь ложа руки па все это да но вот этот парня вот этот парня который придет с оружием чтобы тебя послушать насколько его нужно бояться насколько нужно бояться этого состояния и вот все что сегодня необходимо много же не надо.